Рано утром 7 октября юг и центр Израиля проснулся от воя сирен и разрывов ракет. К сожалению, сам по себе факт обстрела израильских городов с территории сектора Газа не является исключительной ситуацией. Только в 2021 году боевики из группировки Хамас и Исламский джихад запустили по Израилю около 4000 неуправляемых ракетных снарядов. Это за год. Неуправляемых в данном случае означает, что, стреляя, они никуда не целились. Просто отправляют ракету в сторону Израиля в надежде, что она хоть кого-то убьет. Кого угодно, им все равно кого. Сегодня же, ранним утром 7 октября, по израильским городам ударили более чем 2000 ракет. По другим данным, их было около 5000. Поначалу ситуация показалась острой, но привычной. Для Израиля такое не в новинку. Однако днем стало понятно, подобных событий за последние 50 лет в Израиле не было. И дело не в количестве использованных единовременно ракетных снарядов. На этот раз обстрелами дело не ограничилось. Под грохот взрывов началась наземная операция хамасовцев и джихадистов на израильской территории. Боевики проломили стену, отделяющую сектор Газа от Израиля, а также высадили лодочный десант и даже устроили воздушный с помощью мотодельтапланов. Наступающие застали врасплох как минимум одну израильскую военную базу, расстреляли и взяли в плен множество военнослужащих, захватили трофейную технику. Что хуже всего, террористам удалось зайти в населенные пункты, убить и угнать в качестве заложников неизвестное количество мирных жителей. Нападение было совершено на рассвете, в субботу, в выходной день, когда вся страна еще спала. Произошло это в годовщину войны Судного дня 1973 года. Тогда Израиль фактически проспал вторжение 4 арабских государств и едва не был уничтожен. Сегодня премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньяху заявил, что Израиль находится в состоянии войны. Экстраординарность происходящего стала очевидна, когда в сети появились кадры с израильскими гражданами, бегущими с приграничной территории. Бегущими в прямом смысле этого слова, прямо через поле. На другом видео люди прячутся от боевиков в мусорном контейнере. Силы Хамаса и исламского джихада смогли войти не только в поселения, но и в несколько израильских городов – Сдерот, Ашкелон, Офаким и Нативот. Это не значит, что теперь они полностью оккупированы. Тот же Ашкелон – крупный город, где живут примерно 150 тысяч человек. А террористы действуют небольшими мобильными группами. Однако боевики хватают случайных прохожих, останавливают гражданские машины, врываются в дома, если жильцы не успели забаррикадировать вход. Террористы берут заложников, в том числе женщин, пенсионеров и детей. Многие из них, если не большинство, сразу же увозят в сектор Газа. Судя по всему, это массовое явление. В сети уже гуляет большое количество видеосвидетельств. Некоторых мирных граждан убивают на месте. Это, к сожалению, не домыслы. Кадры с убитыми боевики публикуют сами и с гордостью. Полной неожиданностью стал захват израильской военной базы Нахаль-Оз. Судя по кадрам, гарнизон разгромлен, множество убитых солдат, многие даже не успели надеть форму. У кого-то бронежилеты и разгрузки на голое тело. Кто-то расстрелян прямо у собственной койки. Боевики угнали несколько бронеавтомобилей и подбили как минимум 2 танка Меркава. Экипаж одного из танков линчевали прямо под камеру. Есть различные фото и видеокадры с пленными израильскими солдатами. Их избивают и увозят на грузовиках и пикапах, даже иногда на мотоциклах. Среди них молодая девушка, которую избили и вывезли в сектор Газа. За несколько часов армия обороны Израиля потеряла убитыми и пленными больше военнослужащих, чем за несколько последних лет. Боевики публикуют кадры успешных атак на израильскую пехоту и технику с помощью коптеров. Также им удалось нанести удар по электростанции Рутенберг, одной из крупнейших в Израиле. В середине дня в Израиле погибли десятки человек, сотни получили ранения. Случившееся можно без преувеличения назвать крупнейшим провалом израильской разведки в 21 веке. Сейчас израильская авиация наносит удар за ударом по целям в секторе Газа. На земле идут перестрелки. Но даже когда израильская армия выгонит террористов со своей территории, остров станет проблема спасения военнопленных и заложников из числа гражданских. Их по меньшей мере десятки. Сложно сказать, как Израиль будет вызволять их из сектора Газа. У нас есть подробный ролик про палестино-израильский конфликт. Там рассказано об истоках противостояния. Сейчас же проговорю некоторые моменты, относящиеся к современности. Частично признанное государство Палестина состоит из 2 территорий, не имеющих между собой сухопутной связи.
На востоке это регионы Иудеи и Самарии, известные также как западный берег реки Иордан. Здесь расположена столица палестинского государства Рамалла. Президентом Палестины и председателем Организации освобождения Палестины в одном лице является 88-летний Махмуд Аббас. С точки зрения Израиля, эта личность малоприятная, но в целом договороспособная. На протяжении нескольких десятилетий предшественник Аббаса, Ясер Арафат, осуществлял жесточайший террор против еврейского государства, а заодно еще и против Иордании и на юге Ливана. Но это был не религиозный, а политический терроризм. Организация освобождения Палестины никогда не позиционировала себя как исламская. Среди ее участников были и марксисты, и арабские националисты. Арафат даже выступал с трибуны ООН. На уровне декларации его организация даже признала в 1988 году право Израиля на существование. Премьер-министр Израиля Ицхак Рабин в начале 90-х попытался наладить отношения с Арафатом. В 1994-м оба политика получили Нобелевскую премию мира, но толку от этого было немного. Вскоре после рукопожатия Арафата и Рабина Израиль захлестнула война террора со стороны палестинских боевиков. Одно время теракты происходили в среднем раз в сутки. Приостановить насилие и выстроить более-менее адекватную коммуникацию удалось только со сменщиком Арафата, Махмудом Аббасом. Он пришел к власти в 2004 году, когда Арафат умер. Проблема в том, что Махмуд Аббас с 2007 года фактически никак не контролирует западную часть своего же государства. Речь о том самом секторе Газа, где власть Аббаса лишь номинальная. Реально Газой правит террористическая группировка Хамас и ее союзник Исламский джихад. И те, и другие настоящие религиозные фанатики. По их мнению, никакого Израиля не должно быть вообще. Ни в каких границах быть его не должно, по их мнению. Если Израиль сдаст все территории и ужмется до одного Тель-Авива, то, по мнению хамасовцев, надо уничтожить и Тель-Авив. Такова их официальная доктрина. Если публичный образ Ясера Арафата – эдакий палестинский Че Гевара, если с его политическими наследниками даже можно о чем-то разговаривать, то вот Хамас и Исламский джихад – это открыто террористические организации наподобие ИГИЛа и Аль-Каиды. Отбитые на всю голову фундаменталисты, диалог с которыми не то что бессмысленен, а просто невозможен. С 1948 по 1967 год территория сектора Газа была под оккупацией Египта. И не было бы никаких проблем, если бы эта земля просто стала частью Египта. Но Египет использовал Газу как своего рода ДНР. К себе не присоединял, держал обособленно, постоянно натравливал население на Израиль и немного на Иорданию. В 1967 году, после шестидневной войны, Газа оказалась под израильским контролем. Израиль очень хотел вернуть ее Египту в рамках мирного договора, по которому Египту вернули Синайский полуостров, но тот брать ее отказался. В 1994-м Ицхак Рабин и Ясер Арафат договорились о поэтапном выходе израильских сил. Сектор Газа переходил под власть Организации освобождения Палестины. В течение 10 лет израильская армия сохраняла ограниченное присутствие в секторе Газа. Однако в 2003 году премьер Израиля Ариэль Шарон предложил свое решение проблемы. Задумка Шарона была идеалистической. Предполагалось, что Израиль окончательно выведет войска и эвакуирует все свои поселения из сектора Газа. И тогда исчезнет точка напряжения между Израилем и Организацией освобождения Палестины. В 2005-м план одностороннего размежевания был реализован. Проблема в том, что вскоре после прекращения израильского присутствия в секторе Газа стали набирать силу хамасовцы и джихадисты. В 2007 году они с боем забрали власть в Газе и объявили о создании исламского государства. А с представителями прежней светской администрации поступили просто. Сбросили их с крыш высотных зданий. С тех пор сектор Газа – зона сплошной гуманитарной катастрофы. Хамас и исламский джихад намеренно держат 3 миллиона своих сограждан в состоянии тотальной нищеты. Делается это за тем, чтобы единственным социальным лифтом и способом заработать было убийство евреев. А убивать евреев жителей Газа агитируют буквально с детского сада. Даже малышей наряжают с шахидами и усаживают смотреть тематические детские программы. Хамасовцы и джихадисты уже далеко не первый год существуют попеременно в двух состояниях. Сначала они долго копят боеприпасы, на что уходят почти все финансы сектора Газа. Затем наносят массированный удар. Расчет идет на то, что какие-то из ракет, преимущественно самодельных, долетят до израильских городов и хоть кого-то там убьют. Многие ракеты, к слову, падают в самой Газе, убивают и калечат палестинских граждан. Другие сбивает система противоракетной обороны. Но какой-то процент пробивает железный купол и попадает в какой-нибудь жилой дом. Поскольку речь идет в основном о самоделках из обрезков водопроводных труб, боевики боеприпасов не жалеют и делают ставку на массовость.
Вероятно, отклонение в несколько километров или десятков километров, равно как и регулярные попадания в своих же соотечественников, террористов не очень заботят. Израильтянин, если очень захочет, может поехать с экскурсией на территорию западного берега реки Иордан. Благо, там есть что посмотреть, Вифлеем, например. С точки зрения израильских госорганов, это безрассудное и неодобряемое поведение, но так делают многие. А вот сектор Газа совсем другая история. Это территория под управлением религиозных фанатиков, бесконечные бетонные джунгли с очень бедными людьми, живущими там. Местные жители постоянно наблюдают удары израильской авиации, но не видят причинно-следственной связи между ними и обстрелами израильских городов. Тотальная пропаганда террористов сделала свое дело. Люди там живут в невыносимых условиях, но не задают вопросов власти, которая тратит все имеющиеся деньги на самодельные ракеты, подземные бункеры и гонорары за теракты. Кто задается лишними вопросами, тот рискует быть сброшенным с крыши. Вызволение даже одного пленного израильтянина из сектора Газы может занять годы. Известна история танкиста Гелада Шалита. Его вызволяли из плена более 5 лет и в итоге обменяли на 1027 палестинских заключенных. Эти заключенные были виновны в общей сложности в убийстве примерно 600 израильтян. Одного бойца обменяли на 1000 с лишним человек. Как будут вестись переговоры после сегодняшнего массового захвата пленных и заложников, пока неизвестно. Армия обороны Израиля уже начала операцию «Железные мечи» в секторе Газа. Однако занять и зачистить сектор Газа от террористов задача невыполнимая, и никто ее перед израильской армией не поставит. Несколько миллионов гражданских в крайне плотной городской застройке. Все к израильтянам относятся резко негативно. Для террористов же мирные палестинцы в Газе – идеальный живой щит. Для полноты картины представьте разветвленную сеть тоннелей и невозможность сходу отличать мирных граждан от боевиков. В таких условиях можно осуществлять точечные операции в секторе Газа, но взять территорию под контроль без массовых жертв не представляется возможным. Фактически Хамас и исламский джихад устроили успешный набег на территорию Израиля. И речь не о каком-то там освобождении исконных палестинских земель. Боевики выпустили несколько тысяч ракет. За исключением электростанции ударили не по каким-то конкретным целям, а по мирным городам. Затем ворвались и методично нахватали заложников. Каждый ответный удар израильтян по объектам на территории сектора Газа будет использован боевиками в пропагандистских целях. Своей аудитории они еще долго будут объяснять, типа не мы напали, а на нас напали. Именно так они каждый раз и делают. На момент записи этого видео в некоторых израильских городах остаются боевики Хамаса и исламского джихада. Израиль начал проведение и будет проводить дальше антитеррористическую операцию как на своей территории, так и в секторе Газа. По всей видимости, она станет одной из крупнейших в новейшей истории Израиля. Сегодняшняя эскалация явно не на день и не на неделю. С такими вызовами Израиль сталкивался очень давно в последний раз. В конце напомню, в телеграм-канале «Объектив» мы оперативно следим за ситуацией, выкладываем проверенную информацию. Подпишитесь на него, если хотите получать новости от нашей команды в реальном времени. Ссылка в описании. До завтра.